Друзі, ставте вподобайки. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Баренцевому морі загорівся великий протичовновий корабель адмірал Левченко. Триває боротьба за живучість. Про це написав на ФБ у понеділок, 10 червня, начальник прес-центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня України, капітан 3 рангу Дмитро Платенчук. Горить, палає техніка ворожа. Так буває, коли сверхдержава отримує санкції від України і не може обслуговувати самостійно двигуни. Вироблені у Миколаєві. 10 років не вистачило на вирішення цієї проблеми. Одна з установок і запалала, написав він. Також Дмитро Плетенчук іронічно додав: Класно, у вас навчання проходять, чуваки, не зупиняйтеся. Крім цього, він зауважив, що там екіпажу кілька сотень осіб. Телеграм-канал Морський Вовк пише, що пожежа спочатку почалась через те, що в трюмі розірвало ракету, потім почали горіти двигуни. Десятки загиблих та поранених проводиться евакуація. Корабельтоне. А тепер так, аби зрозуміли, росіяни воєнне руководство блока НАТО провід масштабне учення BellTops 24 в Балтийском море. Активная фаза маневров, которые будут самыми крупными в истории, начнется 7 по 20 июня. Североатлантический альянс задействует 9000 солдат 50 военных кораблей и 80 самолетов. Швеция и Финляндия впервые присоединятся к Белтопс в качестве членов военного блока. В литовский портовый город Клайпеда прибыли датские и немецкие корабли. НАТО продемонстрирует единство и решимость дать отпор агрессору, сообщает литовский канал LRT. В последние не Неделя Россия активно заявляет о возможности пересмотра границ в Балтийском регионе. Текущие учения НАТО дадут нам ответы на все, в том числе и на возросший риск. Для подводной инфраструктуры заявил командующий военно-морскими силами Литвы Гедриус Применецкас. Блок НАТО и военно-морские силы стран-участников не публикуют подробности о типах боевых кораблей, которые присоединятся к Балтопс-24. Из открытых источников известно, что самым крупным кораблем в Балтийском море будет американский USS Нью-Йорк длиной около 210 метров. Интересная деталь корпус USS New York сделан из переплавленной стали башен близнецов Всемирного торгового центра в Нью-Йорке. Корабли строителей запечатлели память трагедии. Теракта 11 сентября 2001 года, устроенного боевиками исламистской группировки Аль-Каида. Военно-морские силы Литвы усилили свой флот и готовятся представить на учениях мощный катер Зайбес Судно предназначено для патрулирования, охраны, разведки и поддержки водолазных работ. К тактическому этапу учений присоединились. Еще два сторожевых корабля ВМС Литвы Скалвис и Аукстаитис. Соединенные Штаты обладают самым мощным и многочисленным запасом боевых кораблей. Очевидно, что военно-морские ресурсы НАТО несопоставимы с Россией. Объясняет фокусу полковник запаса экс генерального штаба ВСУ Владислав Селезнев. У России в наличии лишь один несущий авиакрейсер флагман военно-морского флота адмирал Кузнецов. Корабль пребывает постоянно на ремонте на 35-м судоремонтном заводе. В Мурманске передать военно-морскому флоту его обещали в конце 2024 года. США обладают 11 авианосцами, 10 из них класса «Немец», считающиеся наибольшими в мире, и один класса Геральда Ар Форд, названный в честь 38-го президента США Джеральда Форда, занимал пост главой штатов с 1974 по 1977 годы ред. Также на вооружении американского флота состоят эсминцы класса «Орлибург» с боевой системой «Эгис» и радаром AN-SPY-1D-V. Благодаря передовым Технологиям корабли могут одновременно отслеживать и поражать сотни целей. На борту эсминцев имеются системы вертикального пуска МК-41 ВЛС для ракет Томагавк, СМ-236 и противолодочных ракет рюм 139 Срок. Редакция каналу не несет ответственности за высловливание отдельных політологів, в политике в анонімних и анонимных телеграм-каналов. Голова у кожного своя выставка кожен робить сам. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!